Так, ну и в общем-то проблема у нас идет вот от этого датчика. Датчик этот стоит на топливном насосе высокого давления, ТНВД по-простому называется он. И когда этот датчик не видит, точнее не подает сигналов на компьютер, топливо просто идет от основного насоса, который в баке, а его не хватает. Именно из-за этого вот такая проблема. То есть сколько подает НВД, он не видит. И он может то переливать, то не доливать, и обороты вообще нестабильные никакие. Также мы вытащили свечи, посмотрели, когда он его пригнал. Проблема в том, что все свечи черные, грязные. Вторая свеча, получается, залита. Вторая, третья, смотря с какой стороны считать. В общем, вот это вот. Вся залита, она не работала. Поменяли, вроде получше стало. Катушки перепроверили, катушки живые. Правда, ни одна не закреплена. То есть нам нужно сейчас заменить свечи. Поставить фильтрики. Вот эти вот колпачочки. Их нету в ТНВД. Надо будет прозвонить датчик. Ну и само собой закрепить катушки. В общем, сделать это все по-нормальному, по-людски. И будем пробоваться заводиться. Собственно, вот они, эти свечи. Так вот выглядит свечка. В очень печальном она состоянии. Вся мокрая, вся в саже, вся черная.